Як мы можем игноровать тот факт, что країна Митного союза приняли решение выключить режим вильной торговли для Украины? В том выпадку, если Украина создает зону вильной торговли, СИЭС, Нещодавно давно рейтинговое агентство понизила понизило кредит на рейтинг Украины. Главной причиной, главной причиной, послушайте. Главной причиной снижения рейтинга независимые эксперты вызначили неврегулированность торгово-экономических отношений с Российской Федерацией. Это ВИЧ вызначил, не мы. Для аналитиков, для аналитиков авторитетного агентства очевидно, что раз это коренная проблема финансово-экономического стану Украины. Что компенсует нам Величезне втрати від закрытия рынков митного союза Що я вас пытаю На це питання, на превеликий жаль, ми не отримали реалістичної відповіді. Останні краплі стала позиция Міжнародного валютного фонду, Выкладенная в листі отриманому урядом 20 листопада поточного року. Міжнародний валютний фонд висунув вимоги надання кредиту. Вдумайтесь. В розмірі, необхідному для погашення боргів самому Міжнародному валютному фонду. Ось ці вимоги. Ось ці вимоги. послухайте. Майже вдвічі підвищити тарифи на житлово комунальні послуги для громадян, заморозить заробітні плати, пенсії, соціальну допомогу на існуючому рівні, суттєво скоротити скоротить бюджету. ликвидовать пільгові Пельгове режимы оподаткования для сельхозворобников, а также ряд вымог монетарной политики, за які я даже не кажу. Я хочу запытать вас, так званых лидеров оппозиции, від, Відповідайте народу Украины відверто. Вы сгодны? Вы сгодны с такими вымогами МВФ? Я не сгоден. Я я говорю відверто народу Украины. Я как премьер-министр не сгоден. А если мы сгодны, если вы сгодны, скажите. Наверное. народные депутаты, с огляду на выкуданные, очевидно, что на первом месте для уряду поставило питання ведомления нормальных отношений с Российской Федерацией. Регулирование, а регулирование в всех Россия! стерных пета. Спокойно, на ты развалил социальную систему Украины два Все Який ты фахивец, ведомо всем. Главным приводом. Армян тут не на ухо. Что я должен молчать что ли? Главным Главным приводом для ускладнения відносом и запровадження заходів и запровадження захисных заходов сбоку России стал можливый режим вільной торговли с потужным рынком Европейского Союза. Наши партнеры занепокоены можливым безмытным везением через территорию Украины европейских товаров и значными экономическими вытратами для всего. Тому мы запропонували провести переговоры для регулирования питаний, которые выкликают в суперечности передача, а в тристороннем формате за участие Украины, Европейского Союза и России. Это надзвичайно важное международное питание, в умовах световой рецессии, что продолжается. После долгих, складных переговоров Российская Федерация дала сгоду на проведение таких переговоров. А вы, очевидно, их проведения ЕТ, те, что они ведь до подписания угоды про зону вильной торговли с ЕС. Проведение переговоров даст возможность снять противоречия и продолжить рухатись вызначенным стратегическим шляхом без катастрофических втрат для экономики и граждан Украины. Я заявляю, что президент и уряд Украины будут и надалее проводить курс реформ, европейской интеграции и развития сотрудничества с со нашими стратегическими партнерами. Дякую за увагу.